Ага, место Браки вот. а -а -а, небольшой городок под Бременом, а -а, живем мы не в этом, а, -а, -а там в соседнем, ну, сюда приехали тоже позырить на выходные, тут он и порт сразу, какая-то переработка, диты гуляют, а -а -а, речка, ну где-то раза в три меньше, чем Днепр. Вот и все вот это набережная типа. А Германия вот такая вот вся, очень симпатичная и тут нема. Ну то, что здесь людей нет на улицах, это я уже заметил. Ну типа в маленьких городках вообще практически людей нет на улицах. Допустим, мы были в Бремене, там толпа народу просто а Бремен я не снимал так чуть-чуть, вот, но сейчас вот вставлю <соход>, <соход> <соход> вставки про Бремен. Там, конечно, я вышел посмотреть возле гостиницы на машину. Вот, мне предложили кокаин, и я решил машину резко переставить на платную парковку, <соход> потому что, блин. Конечно, там э, непонятно. Я ну, не готов сказать, что это э, типа хорошо. И насколько я к этому был готов. Це, короче, ландромат. Довелось трошки воспользоваться. Потому что машинки стирали и дома.

Здесь легалайс, Можно купить он марихуаны, 100 грамм носить с собой. Ну, это вот я уже от ребят услышал. А, здесь получается небольшая штука. Завтра возвращаемся а, в этот туда к себе. Ну и будем тусоваться, пока не найдут житло. Дали нам жилье небольшое. А, Типа, типа домик, да, вернее, часть дома комнату, а, комната там где-то метров 12. А, и там жива на кухня общая. Вот. Но, но а, посмотрим, как переселят дальше. Потому что это только временная история. Сказали, где-то месяц, ну до месяца. И найдут именно отдельное жилье. Я надеюсь, потому что если нет, ну, наверное, придется снимать самому или как-то еще. Стали мы в джоб центр. В джоб центре, конечно, там расспросы кто, что, там даже когда ты последний раз в магазин ходил было, там такая анкета страшная, что я ее еле заполнил. Вот. Вот, встали мы на джоб-центр, ну, вернее, как, пришли, зарегистрировались, сказали, что мы, типа, вот, приехали. Не знаю, что-то выйдет в нас, что нет, потому что джоб-центр – это как раз та инстанция, которая дает выплаты, то есть эти бургергельды, те, которые, там, по 500 на человека. Но, когда я заполнял заявку, там, блин, такая анкета на 7 или на 5 страниц там все и показываете все там то есть даже когда ты последний раз ходил в магазин насколько скупился и прочее все доходы расходы и вообще короче все и что они будут считать типа выплату вот. я пока заполнил что у меня ничего нема. но реально не знаю чи дадут нам чи нет но смысл в том, я вообще об этом уже говорил. Еще раз скажу, что я убедился. То есть здесь Германия прям хорошая страна. Прям реально, ну, здесь очень много плюсов. Ну, если не брать миграционную политику, в смысле там... Э, есть люди, которых засунули, ну, нас распределили еще более-менее, но есть люди, которых засунули просто в Якусь ферму там, село на 500 людей і кругом ну, то, типа, німців нема. От, ну, это ладно. А реально здесь добре живуть люди, у яких гроші є. І в них вже все добре, або ті, у кого нічого нема. Якщо ти в Україні працюєш, наприклад, удаленно. и не ну, знаю, типа, например, неофициально, то есть ты можешь скрыть свой доход вообще, то есть ну, ты нигде не мелькаешь, и все, здесь будет отлично, тебе все дадут, и все, короче, заплатят, и квартиру снимут, и все. Вот, сейчас мы живем в более-менее норм умовах, но это -э, все временно сейчас, и куда нас переселят дальше, непонятно. Есть люди, которые присылали, что их поселили просто в какое-то разбитое барахло. А, не, даже не просто барахло, а там тоже каким-то, ну, короче говоря, тоже к переселенцам. Кому-то повезло, реально повезло, то есть дали хорошие места, кому-то, так как распределение идет, ну, типа, по всей Германии, там, по всей земле, по, по землям Германии. А, Деким не повезло, и они говорят, мы там, ну, просто туда вообще, типа, зайти страшно. Потому... Все, что говорили, что та Германия дает а, все это действительно так. Но она дает все как раз потому, что у тебя ничего нема. И если у тебя действительно ничего нет, и, от, и из Украины или откуда ты, ты бежишь от войны, конкретно от бомб, от ракет, ну то есть тебе все одно, да спать, где да жить, в каких умовах грязно, чисто пофиг ты можешь, в принципе, разраховывать над крышу над головой и на денежные выплаты и на, все, и на все подряд. А вот если у тебя есть шось, например, да. Вот если у тебя есть шось, и ты можешь работать, например, удаленно на какую-то контору, на свою, не на свою, ты платишь налоги официально, скрыть не можешь или, допустим, там не хочешь, то когда ты приходишь и говоришь, я хочу тоже поблажку ну, то есть я приехал к вам с работой, с головой, с деньгами, с мозгами, и вообще у меня вроде по жизни все хорошо, но дайте, блин, осмотреться, дайте как всем. Вот, пусть даже денег не надо просто дайте нормальные условия жизни и я за там какое-то определенное время разберусь а, ну и скорее всего все умовный джоб-центр миграционка тебе выдаст все документы и он и скажет все ты тут официально легально и ну займайся делами а вот джоб-центр например той что вот занимается снятием квартир выплатами грошевыми и прочим тебе скажет тебе скажет А, тусуйся і ну, в тебе і так грошей повно, умовно, і все. І займайся життю від нас відстань. І ще невідомо, якщо чесно, куди нас ще переселять І Чи буде це норм, і що це взагалі буде. І якщо це буде, наприклад, так себе, і я захочу кудись переїхати або ще щось робити. На это складно будет, ну в плане снять квартиру, а, допустим там, где захочется, или еще чего, так что это а, все еще ну невідомо. Ну хорошо, что сейчас есть возможность нормально, больше-меньше существовать. Ну и еще один момент, а, как и везде, просто в Украине это не так ощутимо. Единственная и практически самая большая проблема – это жилье. То есть, если у тебя есть возможность нормально условно ночевать, где-то жить и условно питаться, то в принципе 75% проблем у тебя отпадает. Вот. И я не могу сказать, что тут прям очень дорогая недвижимость. Тут скорее есть вопросы с ее покупкой, в смысле, у тебя испытают, а откуда в тебе типа гроши может быть не так не так легко, как в Украине. Пришел, грошей дав, переписал и все. Здесь так или иначе, гроши на первый час по-любому надо брать с собой, если ехать. А так, да. Все замечательно. Очень красиво. Даже в маленьком городке все очень прилично. Если у тебя есть жилье, у тебя все по жизни как минимум неплохо. Потому что ты можешь просто прийти и поспать. А вот в плане еды, если будешь, если тебе ничего будет хавать, тебе здесь точно дадут, тут есть тафель, тут есть э, службы, которые выдают одежду, если надо, даже зимнюю нам предлагали: говорят: пойдите, выберите себе, что надо. Ну, нам как бы не надо, но все одно. Вот и еще момент получается такой что в сети, кто приезжает и отрывает вот все гельды, допомогу, хаты в съем бесплатно и прочее, это все ложится на, этот, на немецкий бюджет. Соответственно немец здесь, который работает, платит, платит да, 30% налогов. Там и даже даже до 40 иногда, если большая зарплата. Для того чтобы приезжали. И блин, здесь шикарно жили. И вот. блин, поэтому я вот не знаю, чи хочу остановиться немцем в перспективе. И вообще чи правильно было ехать именно в Германию. Ну, в данном випадку я просто пока мы чекаємо якогось розвитку.